Здорово, орлы! Как помните, я ставил такие колодки. В общем, понтовые, хорошие колодочки, стоят 1100. В общем, название Маркон Now. На Весту подходит, все четенько. Сейчас где-то артикул найду. Вот, если что. Вот и вот. Но в этом видосе буду ставить Варса. Посмотрим, как они себя поведут. И сразу же в этом видосе я скажу, что и как. Стоит их ставить или нет. Эти стоят 1100, эти где-то 900-1000. И еще для замены нам нужна химия. Взял такую силиконовую смазку Master Wax. Потом литиевую смазку. Потом обезжириватель универсальный. И очиститель тормозных деталей. Это нам все нужно будет. Так, носочек. Смотрим. Так, смотрите, это со стороны скобы колодочка. Норм. Это со стороны суппорта. Видите, вот. Ну, трещины есть, базару нет. Ну, вот так смазочка набил. И плевал я на это в ВМП Авто. О, другое дело. Теперь сниму эти скобы. Нужно здесь все почистить. У меня на это есть очиститель карбо. Он более агрессивный. И чистенько. И там также. Теперь нужно промыть скобу. Смотрите, все обслужил. Здесь смазка. Здесь я все литиевой смазкой обработал. Вот так вот. Огонь просто. Но теперь нужно ставить колодочки. Ну, еще эту надо обработать. Ну что, берем колодочки, ставим. И пошел тест. Так, вот такой продукции Master Wax обезжириватель. Я прочищаю суппорт. Получше прям эту резиночку. Все. И потом пройдусь силиконовой смазкой. Ну что потом, можно сейчас. Все. И туда, чтобы зашло. А лишнее сейчас смахну и все. Так, нужно промыть. Потому что пока вытаскивал, и грязь попала, все попало. Все, пыльничек почистили. Так, и здесь я уже все почистил, смазку набил. И осталось тут еще набить. Сейчас покажу. В общем, беру такую литиевую смазку, скобу, и обрабатываю ее с двух сторон, чтобы где было соприкосновение металла или алюминия, вообще скрипов не было никаких. Ну, смотрите, все обработал, все окей. Теперь ставим колодки и поехали на тест. Ну что, все собрано. Как вы видели, эта сторона обработана литиевой смазкой, а эта сторона обработана высокотемпературной синей смазкой. Это мне нужно было для теста. Что лучше, простая смазка, либо самая дорогая топовая. И в общем, я покатался и могу что сказать. Смазка выдержала и литиевая, и синяя. В общем, переплачивать смысла нету на синюю. Литиевой то и хватает. И что самое главное, колодочки. Колодочки тормозят, ну, плюс-минус нормально, но они очень скрипучие в холодную погоду. Ставить их нежелательно. В общем, из бюджетки я ставил Маркон, они пока рулят. Но это пока я не нашел из бюджетки более интересные. В общем, ставить либо на данный момент завод, либо Маркон. И, кстати, все звуки ушли. Теперь при нажатии на тормоз никаких лишних шебуршаний, скрипов, шелеста, просто ничего нету. Как с завода. И, кстати, если вы хотите перебирать тормоза, реально пихайте смазку везде. Не нужно все промывать и начисто все ставить, как некоторые советуют. Нет, это таз. Здесь должно смазано. Не смажешь, не поедешь. Есть такая поговорка. Ну все, на этом все. Все ссылочки будут в описании на ништяки, на ладу. Ну что, всем удачи и пока.